Сегодня 28 июня. Уже больше месяца не было дождя. Вообще ни грамма. И вот наконец-таки он прошел. И смотрите, божьи коровки активировались. Видите, сидит красавица. Сейчас еще покажу. Вот смотрите. Это вообще большая, крупная. Сидит тут, улыбается. Кстати, у меня тут еще есть божьи коровки. Ну, много как бы. Но просто нету времени ими заниматься.